Так, всем привет! Сегодня очередной день подготовки УАЗика. Сегодня будем резать пороги. Закупили уже профиль 80/40. 80/20, к сожалению, нету. Вот, закупили 80/40. Будем бампер устанавливать, трубу 57-ю. Закупили 3-миллиметровую, 3 мм стенкой. Вот. Устанавливать лебедку сегодня будем. Лебедка уже пришла, обзор я на нее уже сделал. Вот. Далее опустим кузов на родные подушки, вот, чтобы все было пониже. По аркам пока вопрос открытый, как все соберется, арки будем думать, резать будем либо не будем. Вот. Далее заказали каркас безопасности, заказали генератор от Каена. Вот, на улице у нас морозно, посмотрим сейчас как в гараже.
Так, готовый порог. Вот такой плюс карта.